Все течет, все меняется, и только российские госкомпании в любых непонятных ситуациях действуют одинаково, просят денег из бюджета страны. Исключением не стала Роснано. Еще в прошлом году довольно бессмысленная корпорация предупредила об угрозе банкротства. А на днях обратилась к правительству. Судя по отчетности компании, она сумела сократить изначальный долг, но и все еще требуется 69 миллиардов рублей для погашения долгов перед кредиторами. Но, конечно, так было не всегда. Давайте вспомним самый известный корпоратив Роснано в 2015 году. У нас очень много денег. Их просто вот совсем много. Вы скажете, 9 лет назад времена были другие.